Ты обожаешь ездить в машине, да. Всем добрый день! И сегодня мы вам будем рассказывать о том, как мы пару дней назад праздновали Холли в Индии. К сожалению, у нас не получилось сделать много замечательных видео, как делает большинство количества людей, но тем не менее мы подумали, что мы все равно запишем это видео для вас. Итак, сегодня вы узнаете, как мы планировали праздновать Холли, как мы в реальности его отпраздновали, потому что индийский план всегда делает свое что-то, никогда планы наши не срабатывают. Чем это в результате все закончилось, я думаю, по мне видно. Это закончилось немножко розовыми волосами. Немножко? И чем Холли похож на очень известный старый славянский праздник. Итак, Холли — это фестиваль красок и... Начало весны. Хотя на самом деле, как по мне, после Холли начинается лето и жара, а не весна. Но у нас начинается лето, а в наших странах начинается весна. Весна. В этом году мы как-то не сильно особо собирались праздновать Холли, как-то не было настроения, Желание, и я должен был работать в этот день. Но, как всегда, у Индии на все бывают свои планы, с которыми особо поспорить невозможно. В обед нам позвонили друзья, сказали: эй, раз вы не праздновали с нами, мы приехали к вам. Поэтому спуститесь, мы вам хоть немножко символично на щечке намажем красную краску. И вот что с этого получилось. Да. На самом деле, учитывая, как в Индии могут и празднуют на самом деле Холли, то, как отпраздновали мы, это реально минимально. Например, как ты праздновала в прошлом году с газовыми баллонами, в бассейне, с музыкой. Это было абсолютно нечто. Да, а еще в Индии А кто-то опять работал. А еще они очень любят водные пистолеты и водная краска. Это вообще какой-то нонсенс. Оказывается, есть не просто порошковая краска, которой ты обсыпал, ты ее с себя стряхнул, и ты опять адекватный белый человек. А водная краска, она несмываемая. Вот эта водная краска, покажи голову, у тебя тоже синие волосы, вот это все тоже специальная водная краска. Я даже знаю, что кто-то варит заранее краску, чтобы она была более концентрирована и более долго, многодневно несмываемой. На самом деле мы были очень рады, что мы хоть таким образом смогли отпраздновать Холли. Хотя результат, как говорится, превзошел все ожидания. Но это было весело и классно. Все-таки в этом есть настоящий дух Холли. Вот это вот непосредственная детская радость, то, что ты можешь кого-то обсыпать, и тебе за это ничего не будет. Или облить. Ой, облить это вообще вещь. После того, как мы наигрались, мы очень долго это все отмывали, потому что у нас предстоял обед у родственников. И, естественно, хотелось туда пойти в более-менее приличном виде, а не с желто-красно-оранжевыми лицами. Получилось у нас это частично. Да. Вообще Холли это семейный праздник, поэтому в первую часть дня все играют в Холли с семьей, с друзьями, а вторая половина дня обычно предназначена как раз-таки для обедов это вот и семейный ужинов. Обед, семейные сборища, люди приезжают друг к другу из разных других городов. Да. В это время, как правило, бывает 3-4 дня отпусков, чтобы люди могли там из других городов навестить своих родственников. И вот мы навестили наших, подарили им небольшой подарочек, а они в ответ подарили мне вот это вот красивое, даже не знаю, как это по-русски называется, образ. Такой красивый образ, который теперь подходит под мои новые розовые после Холли волосы. Вот скажите, когда вы едете к бабушке, какая самая главная цель приезда к бабушке? Покушать. Здорово, плотненько поесть, правильно? Никто так тебя никогда не накормит, как бабушка с дедушкой. Именно это была цель нашего визита. Нет, на самом деле мы за ними тоже очень соскучились. Но как это происходит в индийской семье? Ты приходишь, садишься, подают какой-то чай, или в этом случае это был какой-то прохладный молочный напиток с традиционными сладостями, которые готовятся только на Холли. Называются они гуджия. Это такие, как малюсенькие пирожочки с невероятно вкусной начинкой. В прошлом году это было с кокосом, а в этом году это что-то типа внутри, как у нас коровка, конфеты, вот эта вот коровка. Да. Вот это тут называется milk cake. И вот после этого начинкой принесли классные индийские жареные пакоры с соусом. Это было божественно. Согласна. После этого принесли разные другие более сухие жареные закуски. И вот когда мы все это съели... Я уже была очень сильно сытая. Принесли целый набор разных орехов и сухофруктов. В это время ты сидишь, общаешься,
И после этого всегда звучит очень знаменитая фраза. Ну вот, типа, это были стартеры, а теперь начнется самый настоящий обед. Ох, обед в индийской семье это нечто. Мало того, что тебе дают 100-500 разных блюд, в нашем случае это были такие качори, это хлебные лепешки, очень сытные, Внутри очень с вкусные. вареным далом, потом был рис, потом был навуд, потом были такие специально жареные, опять же, из теста штуки, вады называются, они замачиваются в йогурте со специями, что-то типа вот как наша окрошка, только в ней замочено что-то типа жареное в кляре, и получается очень вкусно. К этому всему было овощное рагу, и потом были опять же несколько видов сладостей. И гуджия, самое К тому главное. моменту, когда мы встали, неправильно, к тому моменту, когда мы выкатились из-за стола, мы уже не могли съесть ни крошки. И при этом, при всем, как любая бабушка всегда говорит, ну давай, ну еще немножко, чуть-чуть. еще одну штучку. Совсем мало покушали, вы совсем мало покушали. Что-то вы совсем не едите, она говорит. И через 10 минут, ну что, чаечек с гуджией, да? Я смотрела, у меня вот глаза как очки были размером. Потому что я не могла больше ни крошки, но гуджия такая вкусная. Я знаю, почти нельзя отказаться. Нельзя отказаться. Слава богу, нам дали это все с собой, как действительно делают все родственники и все бабушки. Слава богу, теперь у нас сегодня, завтра, еще несколько дней. Целая такая коробка гуджи лежит дома. А вообще, праздник Холли в Индии, он очень похож чем-то на нашу русскую или славянскую масленицу. И начинается он с именно этого самого концепта. Все собираются вечером и сжигается ведьма. Накануне Холли сжигается огромный большой костер, как символ того, что когда-то в истории сожгли ведьму в этот день, и победа над ней означает победа света и добра над злом и зимой. Точно Примерно так как же, наша у нас масленица, да. сжигают чучело зимы на огромном костре в начале Масленицы. Совпадение? Не думаю. Приезжайте в Индию, если не боитесь быть покрашенными. И будем все красить друг друга вместе. А пока подписывайтесь на наш канал, и мы вам рассказываем всего больше про Индию. Чало, бай!